полдень и продолжаю делать ремонт. Немного надорвал спину или поясницу, протянула, не знаю точно что, но сейчас так тяжело и нагинаться, еще какие-то дела. Ну, смотрим. Так, ну тут, как видите, собираю постепенно мебель. Вот тут у меня еще инструмент всякий растянут лежит. Мебель дособираю. Вот, как видите, телевизор мой. Тут вот смотрю сейчас, друг у меня из Азербайджана, Камранчик, с отцом снимают видео. Вот сейчас включу смотреть. Это здесь стоять не будет, друзья. Это сейчас надо было всякое там красить окно, мыть подоконники, поэтому пока убрал оттуда. Батарею покрасили, как видите. Вот такой вот цвет. Мне так нравится. Некоторые мне пишут комментарии, типа, убери шнур от кондиционера. Да, друзья мои, все уберу, но все ж постепенно, я же не могу разорваться. Вот тут есть розетка, надо будет вырезать в обоине. Я там все заизолировал, все сделал. Теперь обои только вырезать и вставить розетку. Друзья мои, дверь я еще одноличник не ставил, так как снизу мне надо постелить сначала пол и потом все переставить. Сейчас вот я живу с поясницей, как что-нибудь нагнуться, так это ужас, сколько надо всего, каких проблем. Тут вот у меня, как видите, тоже мои агрегаты лежат. Тут вот смотрю одного, тут другого. Тут вот только что смотрел в гостях у Надежды, сидел под шубой, как она делает. Вот у меня следующий на очереди Анастасия Бондаренко вылетела в оповещениях. Там тоже YouTube. Ну вот так. Елочка как раз вот здесь ставит в этом уголке. Потолочек, как видите, все сочетается, все хорошо. Лампочек, конечно, очень много. Комната и так светлая. Ну, как говорится, все будет дальше шикарно. Ну, а, друзья мои, многие спрашивают, вау, сколько у тебя всего включено аппаратуры. Ну, друзья мои, я очень сильно люблю YouTube. Вот тут у меня идет сейчас видео мамочка 3D, она тут с детьми играет. Тут вот у меня еще один канал моих друзей, там просматриваю всех. Здесь вот видите, оповещания постоянно приходят. Там мне на телевизоре все рекомендованные выдают. Очень люблю. Конечно, я где-то кого-то могу что-то, какой-то момент пропустить, но большую часть я слышу, так как мне нравится YouTube, сам я занимаюсь им, поэтому так и смотрю, понимаете, чтобы никого не пропустить, чтобы никого не обидеть. Как бы мне, друзья мои, многие пишут, что там кто-то смотрит 30-40 секунд и убегает. Мне это делать незачем, так как если мне ваш ролик, например, вот здесь не нравится, я просто переключусь смотреть на телевизор. На телевизоре надоело, я посмотрю, что творится в телефоне. И как бы толку отключать, я считаю, что пусть домотает до конца человеку. И рекламу я тоже не перематываю. Конечно, если длинная реклама, то лучше ее не смотреть. Я просто перехожу на сайт, смотрю, что там. Вот так вот продолжается наш ремонт. Вроде все сказал, что хотелось. На этом буду заканчивать. Всем пока. Не забывайте подписаться на канал.